Дорожка между Кремлем и Музеем деревянного зодчества в Суздале будет реконструирована. Об этом сообщил глава области на майской пресс-конференции. На ней в том числе он затронул тему благоустройства Суздаля. По словам Александра Авдеева, в городе уже было сделано многое в связи с проведением тысячелетнего юбилея. Теперь же основное внимание власти намерены уделить областному центру. Но это вовсе не означает, что благоустройство Суздаля остановилось, заверил Александр Авдеев. Работу по реконструкции дорожки спуска к Каменке между Кремлем и Музеем деревянного зодчества будут ремонтироваться в этом году. Вот эта дорожка, которая брусчатка, да, значит, и должны потихоньку выйти на приведение в порядок Кремлевского луга, Варварина луга и так далее. То есть еще есть ряд проектов, которые в Суздале еще будут двигаться, развиваться. Запланированные работы связаны уже с другой крупной датой. Речь о 60-летии туристического маршрута «Золотое кольцо России». Юбилей будет отмечаться в 2027 году. Кроме того, Александр Авдеев анонсировал и увеличение количества проводимых в древнем городе мероприятий, а также расширение их формата. Например, ежегодный музыкальный фестиваль с участием Дениса Мацуева уже в этом году будет длиться 5 дней вместо одного, как было раньше. Валерий Гергиев приезжал, и он тоже будет выступать с оркестром. Значит, вот теперь уже пятидневный фестиваль классической музыки, да, ну так примерно будем говорить, который вот проводил Денис Мацуев, но одним днем. Глава области рассказал и о планах относительно усадьбы Храповицкого. Александр Авдеев дал понять, что уже в этом году она может перейти на баланс области. Сейчас старинный комплекс находится под управлением Владимира Суздальского музея-заповедника. При этом губернатор оценил сумму реставрации усадьбы более чем в 5 миллиардов рублей. Мы сейчас занимаемся тем, что инициативу я давно сказал, говорил, но пока она только искала подтверждение и желание, значит, со стороны Министерства культуры передать усадьбу Храповицкого. Она, конечно, в ужасном состоянии. Деньги там вообще космические, там 5 миллиардов плюс. При этом, по оценке Александра Авдеева, для приведения усадьбы в порядок может потребоваться больше 12 лет. Пока же власти намерены заняться парковой зоной и провести консервацию главного усадебного здания. Там надо в первую очередь создавать дендроплан. Он же создавался не как просто кусочек леса, а там же сажались деревья. Ну, конечно, какие-то уже старые погибли, какие-то надо подсаживать, но в целом. И потом благоустраивать парковое хозяйство. Вот это, наверное, будет приоритет. Парковое хозяйство, каскад фонтанов, пруд и так далее. И будем разрабатывать проекты консервации самого основного здания. Также Александр Авдеев рассказал и о сроках завершения реставрации усадьбы Зворыкиных в Муроме. Губернатор отметил, что часть экспозиции хотят открыть в 26 и 27 годах. Алексей Домнин, Руслан Павлухин, 6 канал.